то же самое, все те же самые болячки. Ай. Стук рулевого вала стандартный. Ты пишешь, да? Да. Встречайте. Это ебучий рулевой вал автомобиля Нива. Почему ебучий? Потому что даже с новыми подшипниками он будет стучать. Сейчас мы поедем в магазин и попробуем найти самый подходящий вал, так, чтобы он не стучал. Короче, теряй, а то... Короче, в общем, все то же самое. С новыми валами будет стук на руле. С заводскими валами, заводскими подшипниками. Дальше будем думать, как это привести в полный порядок. Делали хуёво. Понимаешь, я понимаю, если бы там был тепловой зазор, и там руль грелся, или там возможность заклинивания руля из-за этого подшипника, но он там бултыхается в 30, наверное. Вот вы думаете, что мы сейчас, короче, сядем в какой-нибудь не ВАЗ, да, в Шевик, там, не знаю, в лифтованный джипарь. А нихера, мы на посадке ездим. Нам так интересно, нам так больше нравится. Вот она наша лайба.